И что бы я еще хотела сказать, вот те результаты, которые мне на данный момент нравятся. У нас великолепные сборы. Сборы трав номер 3, номер 6. Сбор 3. Но вы знаете, я слежу за иммунитетом своего ребенка, но так получилось, что я уезжала, а его переохладили в садике. В садике не работали, они переехали, не работали шкафчики, сушилки для детских вещей. И, в общем, ребенок у меня пошел прогуляться в абсолютно мокрой куртке. Он еще так гуляет по полной программе, что с головы до ног можно его выжимать. В итоге пришел домой, поднялась температура, тут же кашель. Вы знаете, сразу же, сбор номер 3, естественно, всего понадавала, но меня впечатлил сбор номер 3. Он убирает кашель сразу же, просто сразу же, как только даешь. Отвезла его к бабушке, бабушка в шоке, говорит, это как так? Только дала, кашля нет, вот так работают сборы.